ребята на войне, в бой ходил, горел в огне, мерз в окопах Москвой, но, как видите, живой. Не имел, ребята, права, я замерз на снегу, утонуть на переправах, дом родной отдать врагу. Должен был прийти я к маме, хлеб растить, косить траву, помнить все, кто в горький час сам погиб, а землю спас. Я веду сегодня речь, вот о чем, ребята, надо родину беречь, по-солдатски свято.